беречь эти слова в своем сердце, в своих извилинах. Мы вам этого желаем, потому что на этой площади за последние 100 лет, 100 лет жизни пионерии, не было поражений. Это площадь победы. И мы хотим, чтобы ваша жизнь была яркой, она была насыщена всем тем добром, того света созидания, которым является наше знамя победы и ваш галстук. Да, ваша победа впереди. Мы в этом уверены. И знайте, что звание «Юный пионер» — это достойное звание для того, чтобы уважали и другие наши ребята вас как лучших, как людей, которые будут служить Родине, как служили ваши предшественники, герои, ведь вы знаете, или они...